Ну как там, Игорь Артемович? Пробиваемся. Темпроходки восстановлен. Докладываю диспетчеру. Угроза второго обвала остается. Как поняли? Как поняли? Безоблачное небо, но тускло светит солнце. Одна идет по парку, и листья шелестят. Ноябрьская осень, отца ее украла, но близкие родные в то верить не хотят. Донецкую аллею по желто-красным листьям идет, куда не зная, не ведая кому. Когда-то она папу родного потеряла, сейчас слагает рифму печальную ему. Ноябрь 29, пронесся черный ворон под небом голубым. Рыдала над могилой, кричала над могилой, не веря, что отныне навек проститься с ним. Как бы ни старалась, но боль души осталась. Спустя года осталась обида и тоска. Ведь ей тогда казалось, его вернет, казалось. Но злая безысходность давила у виска. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Единственная дочка погибшего шахтера в 6 лет с папой простилась, узнала вкус потерь. Прошла сквозь боль и горе, и стала она сильной и взрослой теперь. Погибшего шахтера ноябрь принял в небо, а ты живи и помни его таким, как был. Где бы папа не был, тебя он любит, Аня, как и тогда любил. Проходит его дочка мимо витрин уснувших, мимо людей спешащих, мимо машин, домов. В ладонях 2 гвоздики, ноябрьские гвоздики. Идет она сегодня в тот город вечных снов, где вороны летают, где люди засыпают, где ветер над могилой поет им колыбель. Ты не печалься, Аня, твой папа отдыхает за тяжкий труд теперь. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Склонилась над могилой и стих, что написала, подказку положила, в которой он погиб. Шептала, что скучала, 3 раза целовала на мраморе холодным отцовский губ изгиб. Ноябрь 29, и с неба снег на землю ветрами принесло. Год 95, 2009, безоблачное небо, но солнышко зашло. Она ведь не забудет, он с неба видеть будет. Отец и дочь не рядом, но вместе иногда. Пусть Бог живых осудит, а умершим прощение подарит навсегда. Шахтеры, погибая, раскались 100-кратно в своих земных нелепых, содеянных грехах. Они ушли из дома, не возвратясь обратно, и близкие их помнят в рифмованных стихах. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней. Донецкие шахтеры, играете с судьбою, играете с семьей и жизнью вы своей. И трудишь под землею, под черную землею. И если оступились, навек уснули в ней.